Юристы администрации обеспечивают правовую составляющую этого проекта. Публичность этого проекта и, э, скажем, незаангажированность будет обеспечена постоянная комиссия и сессия районного совета в лице депутатского корпуса районного совета. Именно на сессии можно будет задать вопрос и уточнить, и почему для фермерского хозяйству кроме, а не э, стов, светоч передается в аренду, от на какой срок, на какие условия? Что предполагается или что не предполагается это делать? И момент, тот момент, что мы публично об этом узнаем, ну, на мой взгляд, ничего плохого в этом случае. Нельзя. Вот что предлагается э, в данном случае, в этом проекте решения. Я извиняюсь, в данном проекте решения как раз тут по поводу идет разделение, опять же, на земли боевые и земли запасных. И здесь в, этом, здесь в этом э, решении. Пункт 3, який говорить о тому, що комісія относительно земельних ділянок, визначені в пункті 2, тобто лише тут было в пайових земель. Якщо тут було в пункті 1 плюс 2, это, это yes. тут лише в пункті 2. А пункт 2 в цьому рішенні це встановити, що разу, пункт 2 зачекую, встановити, що в разі використання не розподілено, не випробуваної земельних ділянок Слідкувати, будь ласка, передначення. Та лишній п'ятки без документів. Тобто це поїзд. Це поїзд. Не виконання. Правильно. Я кажу, долучення земель. Правильно. Ти вже вирішив, правильно. Я ще раз кажу. Тут стосовно земель запасно. Тут 400. Чому піднімається питання? Тут 404 4 договори. Появи землі на скільки? 200 счинок, так? Да? 202. Землі запаса це, це 404 договора. И зараз долучати комісію ще сюди. Ну, це просто, а договори маємо запрещати вже прямо да, тому... зараз. Вы нас не слышите, Мы говорим Делефон. на тот случай, если договора будуть провести изменения, то завершаются новые. Действующие договоры никто не собирается пересмотреть. И основания для пересмотра у нас нет. Поэтому повторяю еще раз, действующие договора аренды, земель запасы, на сегодняшний день никто не собирается подвергать какую-либо аренду. Если мы говорим, а мы говорим о том, что если есть необходимость внести изменения в существующий договор аренды или заключить новый договор аренды, то процедура у него, у этого, заключения будет следующая. Управление сельского хозяйства готовит, комиссия профильно рассматривает, сессия принимает решение, глава администрации профессии. Вот процедура, которую предлагаю. Еще, один момент, чтобы вы до конца поняли. Одну минутку, коллеги, пожалуйста. вы сейчас считаете бумагу. Это проект, который приготовил ну, ваши а я вам говорю о том, а я вам говорю о том, что только по мы не Еще раз, еще раз, очень важно. Поевые земли, да, действительно нужна комиссия. Но запаса, тут 404 договора. Как технически вы собираетесь эти все 404 договора на следующий год перезаключать? Вы слышали или не слышали? В случае, если заключается новый договор, мы собираемся это делать. В случае, если у нас есть изменение существующих договорах, да, хотим это делать. Если договор не подлежит изменению, мы не собираемся это делать. И, и резерв... Ревизовать этот договор и поиски. Сейчас один год, каждый год заключаем на один год. Что, ну, то есть то это, это все это 404, 404, 404, 404, получается, что мы заключаем этот договор. Да, и в этом это проекте проект, ре, э, решения тут пункт 2, Я просто чтобы мы что разделяли не не на земли запаса. На землю запаса комиссия, зачем мы разделяем? близко ну, вы понимаете, это самое буквально на этот год. А на будущее, я думаю, что земли эти выставляются на аукцион, и послезавтра этот вопрос решится, он отпадет. А вот сегодня надо выйти с положения, в каком мы сегодня зашли. Я не понимаю, вот я так понял, что вы боитесь постоянной комиссии, или меня боитесь, я не понимаю, так как я возглавляю эту комиссию. А что такое постоянная комиссия? Две секунды, я буду. перебивать. Две секундочки. Я же не перебивал. Что такое комиссия? Это депутаты. Депутаты это, это народ, это те люди, которые выбирали этих людей. Поэтому мы хотим знать, что там делается. И все лишь на все. Если там я посмотрю, так эти и перед этим, когда заключались договоры, я просил Татьяну Сергеевну, без комиссии, без постоянной комиссии, пожалуйста, не собирайтесь и ничего не разбирайтесь. Мы собрались, была комиссия, была рабочая комиссия, собиралась, не один раз мы собирались. Я думаю, что это абсолютно никому плохо и хуже не стало. И мы вас также самое безопасно. Добуду я ще раз не сприяти. Значить, на 2016 рік ми по новому вкладаємо договори на землі допас. Так як мова буде йти про невитребувані паї, ми будемо залучати комісію. І визначати перелік земельних ділянку. Все, Це Це щоб не було, Струй, то, тепер запомнили. на автомобілі вопрос, однак, до... ми можемо закладати. Ну, вот э, насчет того, что запаса коллективной собственности, или не сноу у нас там более-менее порядок там нету. Нет столько вопросов для рассмотрения на заседании комиссии. Это, я уверен, что это будет происходить быстро и ну, нет вопросов. У меня больше вопросов к этому письму госгеокадастра, который мы должны подать до 1 февраля. Присядь. Тут сидят 1200 гектар земли запаса. Андрей вопрос. присядьте, Всё. пожалуйста. Послушайте, мы, мы, мы давайте закончим эту проблему. Это очень Ну, Конечно, мы сейчас, мы сейчас добавим только подлинность. Уважаемые коллеги, мы вернемся к этому вопросу. <реклама> Уважаемые коллеги, обращаю ваше внимание на то, что мы сейчас повторяем процедуру, по которой мы прошли с вами голосование по... Сейчас я ставлю на голосование проект, который подготовлен за основу. за основу. Там же письма сегодняшний день, как я понимаю ситуацию в контенте. Еще раз, пожалуйста, почитайте сам, чтобы не было возражений, сам порядок. Ну понятно. Прочитайте, на что вы должны вам промокнуть вот. Кстати, я прошу что у вас на уроках не Есть. депутаты, депутати, порядок у вас на руках. народ. Ну, Зручне становити, що у разі використання земельної ділянки господарського призначення, ліля, посолища, сіножаті, господарського відділення та дворами без документів, які посвідчують право на неї, з моменту відключення до переліку земельних ділянок державної власності, які будуть виставлені на земельній торгу до моменту виготовлення <клес> поводження, <клес> Та затверджена в установленому порядку проекту за устрою щодо введення земельної ділянки та встановлення окремим виставлення окремого року на земельних торгів, користувач земельної ділянки сплачує до бюджету. Втрати від неотримання коштів за користування земельною ділянкою у розмірах, визначених відповідним договором між таким користувачем та державою в особі Котовської районної державної адміністрації, де річна сума платежу складає 3,5% нормативної грошової оцінки за один програмний. Мова йде про саме про це з друге. Не розподіленої, не земельної ділянки сільського служба призначення колишніх ФФ, документів, які посвідчують право на неї на строк до моменту отримання їх власниками державних актів на право власності на земельну ділянку, користувач земельної ділянки сплачує до бюджету втрати від недоотримання коштів за користування земельною ділянкою у розмірі. Чотирьох відсотків нормативно грошової оцінки за один давний рік. Згідно договору, рішення дала і рада, а вони читають. Згідно договору між таким сюдичем та державою особі потоцької райони державного міста. Третє що укладання та підписання головою районної державної адміністрації договорів оренди земельних ділянок, визначених у пункті 20 рішення, відбувається після проведення обговорення цього питання на засіданні профільної постійної комісії районної ради та їх затвердження на сесії районної ради. Четверте. Стояти форму про відшкодування втрат бюджету від недоотримання коштів за фактичне землекористування. П'яте. Доручити управління агропромислового розвитку Кутовської районної державної адміністрації. Здійснювати підготовку проєктів договорів про відшкодування втрат бюджету від отримання коштів за фактичне землекористування, реєстрацію цих договорів та контроль за зарплати. Шосте. Зобов'язати голову Котовської районної державної адміністрації та на термін після прийняття районної ради рішення укласти договори про відшкодування втрат бюджету від недоотримання коштів за фактичне законопроектування. Верно, в результате документа о поручении с решением 23 1, даже до слишком близких катарских сроков, но он еще дает возможность тратить. Попросим за использование замального на территории Катарского военного. Уважаемые коллеги, теперь я обращаю ваше внимание на то, посмотрите, пожалуйста, редакцию пункта 3. Пункт 3. Этого решения. Действительно. Обговорение на постельной профильной комиссии районной рады из отвочения распространяется только на невытрубованные по Мы читаем предложение пристава. Еще раз обращаю ваше внимание. Да, это лишь право. То, что пришло проект э, ну, да, решение. Ну да, это мы э, Ну То, что мне пришло на ну, разрешение, я подписывал да, это. Вы готовите этот проект решения? У меня есть письмо с вашим ну, э, Павлович. Мне пришло и коллеги, сад... не не давайте. Обращаю ваше внимание еще раз на то, что пункт третий этого решения предусматривает публичное обсуждение на постоянной комиссии и утверждение на сессии только договоров, связанных с невостребованным проектом. Договоров аренды, аренды земель за запасов Здесь не предусматривается обсуждение на постоянной комиссии и на сессии. Всем понятно. Кроме того, в этом проекте договора, который сейчас слушаем, ставка 3,5%. Смотрите, уважаемые, коллеги, теперь я вам объясняю. Сейчас мы, поскольку другого проекта нет решения, нет, никто не приготовил, я поставлю его на, на голосование за основу. В целом, как проект. Дальше мы с вами обсудим изменения, уже утвержденному проекту решения, Если они у нас что с учетом принятых изменений что ну, а в Что у депутата на руках? Давайте Что с Давайте, что, давайте что за проект этой администрации, а очень упорщик. правильно говорить. Смотрите, уважаемые коллеги, обращаю ваше внимание, <связано> что в приходе запуска сейчас я ставлю на голосование за основу решения, подготовленных Готовской районной державной вузкой. Только что его почитала Татьяна Сергеева, и он у вас так поезд. Голосуем за основу. Кто за, прошу проголосовать. У нас другого нет. Спасибо. Кто против? Нет, возражающихся. Нет, решение принято. Уважаемые коллеги, теперь с нами проголосованным за основу проекта решения. Предлагается внести следующие изменения в ухо. Какие именно? Объясняю. К существующим проектом решения предусмотрено что на, на постоянных комиссиях и на сессии рассматриваются только договора по невостребованным понятиям. Я же предлагаю внести сюда и договора аренды земель запаса, чтобы они тоже рассматривались на постоянных комиссиях и на сессии районного совета. Это первое предложение. Второе предложение. Я предлагаю ставку, предусмотренную в размере 3,5%, утвердить в размере 3%. Это второе предложение. Есть ли еще предложение у депутатов районного совета к изменению уже проголосованного за основу проекта решения? Нет, уважаемые коллеги, я ставлю на голосование первое, первое предложение. Оно, повторяю, касается того, что на рассмотрение постоянной комиссии, а соответственно решение сессии, выносятся не только договора аренды невостребованных боев, но и договора аренды земель в запас. А можно спросить, но уже комиссия уже поднимется, уже суждение это очень долго будет, 622 договора мы должны заключить в течение в течение, ну, в течение 15 минут. Комиссия конечно, комиссия на комиссии не проводит. Ну, мы, мы, с же комиссии проводили. да. Для чего это самое? Коллеги, внимание. Не, появляется власть. Внимание. Не еще раз. Зачем вы спустите? Зачем вы Ну, так вот зачем вы спустите? всем все понятно. Администрация, говорит сегодня, что достаточно для того, чтобы на постоянных комиссиях и на сессии рассматривались только договора на да. Так? Так. Я говорю и предлагаю депутатам, чтобы рассматривались не только невостребованные поют, но и договора о ренде земли запасов